Небольшая сводка из холодного гаража. Передняя стоечка заварена, почищена. Вот примерно так получилось. Не знаю, что тут видно, что тут не видно. В общем, как-то так. еще усилитель тоже почистил перегнул кромочки потому что по идее он варится то кромки внутрь и варится изнутри стойки в этом месте но это теперь не актуально кромки перегнул здесь косыночку надо бросить ну тут не обязательно тут буду потом но это позже когда за этот отсек возьмусь Тут надо будет бросить усилитель вот такой вот с выходом он туда за столб. Но это позже все. Задняя арочка ждет своей очереди. Вот такая, вот такая она у нас. Тоже качество нефти. Вся горбатая какая-то поверху. Ничего. Будем что-то пытаться изобразить. Пока. Всего.